Я в 2 года брал 2 палочки и изображал игру на скрипке. Где это мог видеть, я не знаю. Правая рука, она извлекает звук, а левая, она обеспечивает точную интонацию. Когда оттуда уехал, я сказал, моей ноги там больше не будет. Обида была? Да, на Украине. Скрипка почему может плакать? Потому что это инструмент, который наиболее приближен к человеческому голосу. Зритель мой, здравствуй! Сегодня о самом главном и интересном. О человеческой жизни мы поговорим с заслуженным артистом России Феликсом Кальманом. Здравствуйте, Феликс Геннадьевич. Здравствуйте, зрителям тоже. Всем Феликс Кальман. Вот уже музыка в вашем имени и фамилии звучит. Откуда ваши корни? Фамилия действительно известная, звучная, потому что знаменитый композитор Имре Кальман, создатель популярный оперет, который до сих пор не сходит со сцены. Одно время считалось, что это какой-то мой дальний родственник. Но потом все-таки мы выяснили, что однофамильцы, но в каком смысле? Потому что сам Имре Кальман... Он венгр, да? Был, по-моему. Вообще-то он был еврей. Еврей, да? Да. И это его псевдоним. Кальман – это распространенное венгерское имя. Его настоящая фамилия Копштейн. Это его псевдоним, потому что он родился в Венгрии, ему так было удобнее. А ваши корни откуда? Мои корни из Польши. Но мой отец рассказывал, что его предки выходцы из Венгрии. Угу. Почему, собственно, это... Кальман, да, венгерское да, образовалась эта фамилия. Да. Кальман Феликс Геннелевич. Родился в 1947 году в Кировограде, Украинская ССР. Окончил детскую музыкальную школу и музыкальное училище в Николаеве. В 1966 году поступил в Дальневосточный педагогический институт искусств, ныне Дальневосточная государственная академия искусств во Владивостоке, а в 1971 году в аспирантуру Государственного музыкального педагогического института имени Гнесиных в Москве. С 1974 года работает в Дальневосточной государственной академии искусств преподавателем по классу скрипки. С 1988 по 2018 год декан музыкального факультета, с 1990 зав. Кафедрой струнных инструментов. В 1991 году создал ансамбль «Трио солистов Владивостока», успешно выступавший в России и в Японии. С 1999 года член-корреспондент Петровской академии наук и искусств. Сотрудничает со многими оркестрами Дальнего Востока и Китая. Работает председателем и членом жюри различных российских и международных конкурсов. В настоящее время профессор, почетный декан Дальневосточной государственной академии искусств, художественный руководитель и дирижер камерного оркестра «Солисты Владивостока», обладатель множества наград всех уровней. Воспитал около 200 скрипачей, которые успешно работают в России и за рубежом, среди них около сотни лауреаты различных конкурсов. Феликс Геннелевич, Да. я много чего слышал, но имя Геннелий никогда не слышал в Правильно, жизни. совершенно верно. Есть имя Гилель. Да. Вот. Поэтому правильно было бы Гилельевич, да? А что, Но- писарь ошибся? Да, когда мой отец, после того, как немцы вошли в Польшу в 1939 году, он перебрался к нам в Советский Союз, то когда он называл свое имя, записывали, да, то они просто перепутали. Не ту букву написали, вместо «Л» написали «Н». И так Так всё вы стали пошло. Геннелевич. Да, да. А почему вас назвали Феликсом? Тоже редкое имя. Видимо, видите, Феликс Дзержинский, Повлиял известный все-таки. революционер, да, он сам поляк, поэтому отец тоже из Польши, значит, и вот так получилось, что я стал Феликсом. А вы себя рано помните в детстве? Да, я какие-то отрывки из детства я помню. Что памятно? То, что у меня откуда-то появилось вот это вот стремление именно к скрипке. Это действительно на каком-то непонятном уровне происходит, потому что мои родители не музыканты. Абсолютно далеки от этого. Абсолютно. Мой отец портной, польский портной, да, это считалось брендом в те времена. Да. А я почему-то нигде не видел, тогда телевидения не было. Радио было только. Да. Я в 2 года брал 2 палочки и изображал игру на скрипке. Где это мог видеть, я не знаю. Но я это помню.
Я заставлял маму петь, и сам я как будто Якобы бы играл. играл, да. А потом мои родители ходили в кино, ну, да, единственное развлечение было кино, брали меня с собой. А в те времена перед сеансом играл оркестр. Да. И я садился в первый ряд, как завороженный рядом со скрипачом. И смотрел на него. Да, смотрел. И по какому-то стечению обстоятельств потом оказалось, когда меня родители привели в музыкальную школу в 6 лет, этот скрипач оказался моим учителем. Это судьба. Да, это было, где я родился, город Кировоград. Украина. Да. Ну, скрипка – инструмент для избранных все-таки, по моим ощущениям. Не массовый. Ну, я тоже думаю, что не массовый, потому что процесс обучения игре на этом инструменте – это самый трудный из тех инструментов, на которых учатся дети. Серьезно? Абсолютно. А почему? Потому что, во-первых, руки ребенка, они действуют абсолютно по-разному. Левая рука вот так, правая так. И скоординировать эти движения – это очень сложно, потому что правая рука, она извлекает звук. Какой звук? Зависит от того, как ты действуешь правой рукой. А левая, она обеспечивает точную интонацию. Понимаете? А на скрипке ведь нет ни ладов, как, допустим, на гитаре или на балалайке, или на домре. Слух, главное слух. И вот это звено, которое соединяет тактильные ощущения и слух, да? Вот это очень сложный комплекс качеств, которые нужно иметь, и которые не просто развить. Они должны быть врожденные, наверное. Научить нельзя, если Нет, не дано. Нет, научить можно. Можно? Можно научить, да. Но, конечно, в разной степени результат может быть, да. Но это очень сложно. Это сложнее, чем... Вот начальный период обучения на скрипке, это сложнее, чем на любом другом инструменте. Поэтому хорошие скрипачи выходят гораздо реже, чем хорошие пианисты. Или еще. Ну, мальчику, который в 2 года на палочках изображал скрипку, не трудно было учиться? Органично все получалось? Или тоже было трудно? Нет, пожалуй, да. Мне, наверное, повезло с первым учителем, когда я учился, получается, 3 года. Юрий Павлович Хилобоков его звали. Он окончил Одесскую консерваторию, и потом уже работал в Кировограде. И, видимо, он был хорошим учителем, он меня хорошо поставил, потому что от того, как изначально ставится аппарат скрипача, много зависит в будущем. Насколько ему будет удобно, насколько он будет свободен мышечно. И, видимо, он хорошо меня поставил, потому что потом мать, она мечтала, чтобы я учился в школе Столярского в Одессе. Это тогда знаменитая школа Столярского. Вот, и хотела переехать в Одессу. Но там как-то с жильем не получалось. Короче, поближе к Одессе мы переехали в Николаев. Мне было 9 лет. И где вы там получали образование? В музыкальной школе, естественно. Ну, вот образовательной. А высшее образование? Это уже другая история. Вот, потому что в Николаеве я проучился до 19 лет. То есть я окончил и музыкальную школу, и музыкальное училище. Потом я пытался поступать в Одесскую консерваторию. И у меня были, казалось бы, 100% шансы, поскольку председателем экзаменационной комиссии в училище был ректор Одесской консерватории. И он меня услышал, он пригласил: приезжайте, мы вас примем. Вот. А я уже был лауреатом конкурса, в том числе в Одессе, который проводился в консерватории, первую премию взял. Вот. И я не сомневался, что я там поступлю. Но когда я столкнулся с процентовкой, вы понимаете, о чем я говорю? Нет. Что такое процентовка в музыке? Нет. На Украине это была негласная государственная политика. Принимать в вузы в основном украинцев. Вот. Остальные 2%. Я шел по 2%. Вот. А поскольку в Одессе достаточно много людей там, еврейской национальности, понимаете, то и выпускников школы Столярского,
то в результате, ну, мне намекнули там, что надо заплатить, тогда будет. Даже тогда. Да. Но на это не пошли. И меня там послушал, то есть прямо на экзамене, они мне не поставили двойку, понимаете, но дали понять, что я не пройду. И был на экзамене выпускник Одесской консерватории, прекрасный скрипач, который работал в Владивостоке в открывшемся институте искусств. И он пригласил меня к себе в класс. А на Дальнем Востоке никогда никаких процентовок не было? Да, абсолютно. В России этого не было. И я сделал этот шаг, ну, представляете, Николаев и Владивосток. Это два мира, два полюса. Да. И мои родители решились на это, пустили меня сюда, 19 лет. Мальчика. Да. Это было непростое решение, но я благодарен судьбе, что это случилось, потому что такой педагог, который у меня был в ВУЗе, Семен Львович Ярошевич, это незаурядный педагог, и он дал мне тот толчок, который и вывел меня, в конце концов, ну, в такие профессионалы, которыми я являюсь. Скажите честно, думали вначале, что несколько лет здесь проживу, получу образование и уеду? Нет. Дело в том, что я, когда оттуда уехал, я сказал, моей ноги там больше не будет. Обида была? Да, на Украине. Больше ноги моей там не будет. Именно за этот национализм? Да, конечно. Потом я уже после окончания ассистентуры стажировки, это аспирантура творческая в Москве, я вернулся в Владивосток уже в качестве преподавателя института и перевез сюда родителей. То есть они уже здесь прожили и здесь умерли. Понятно. Вот. Сегодня Феликс Кальман, профессор, заведующий кафедрой Дальневосточной академии искусств. Я слышу, что студенты вас часто считают своим другом. Это очень тонкая грань, не впасть в амикошонство, быть профессором, преподавателем и другом. А у вас информация-то откуда еще не Ну, журналисты владеют информацией, наша профессия такая. Я думаю так, что просто я своих учеников всех люблю. Я в них вкладываю не только знания, но и душу. Ну, в творческой профессии это нормально, естественно. Вот. Может быть, как раз это, то, что они ощущают вот такое отношение, неформальное, да, и представляется, что я их друг, да. Если ты не будешь вверх за так, ты потеряешь пульс. Тара-тара-тара-тара-тара-тара-тара, раз, два, тара-та, за так. Я их друг, я их люблю, даже тогда, когда они отпочковываются, уезжают, потому что моих учеников очень много, огромное количество, которые работают во всем мире, во многих странах, работают успешно. Трудно назвать даже страну, где не работают. Где нет моих учеников. Да, даже такие экзотические страны. Допустим, один из моих учеников, Саша Шитиков, он концертмейстер камерного оркестра в Сантьяго, Чили, да. Ну, после меня он окончил Другой край планеты, да, абсолютно. Московскую консерваторию, туда уехал. Другая моя ученица, которая стала лауреатом всероссийского конкурса, она потом в Москве окончила в Местнике тоже институт стажировку и уехала по контракту в Куала-Лумпур, Малайзия. Там такой симфонический оркестр, очень серьезный, крупный. Вот она там артистка Австралийского симфонического оркестра. Малайзия, Сантьяго. Вот. Я же не говорю про Соединенные Штаты, там Канаду, Германию. Ну, мастер, Израиль. тем не менее, еще дожму, что называется. Вот молодость, она такая зараза, что в силу молодости, в силу какого-то непонимания не пытаются иногда эту дружбу, эту любовь воспринять как должное и где-то сесть на голову преподавателю, студенты. Нет. Нет такого, не бывает? Дело в том, что Когда пользуются твоей любовью. нет. Дело в том, что наша профессия такова, что если ты не выйдешь на сцену и не сыграешь, то тебе ничто не поможет.
хорошие отношения. Хоть родным быть сыном, а Да, если да, ты не... да, это, да. то- Ну, что касается детей, то я могу гордиться. У меня их двое, И наследственность отягощена? оба скрипачи. Вот так. Да. Ну, от разных браков, но старший сын у меня уже 29 лет живет в Соединенных Штатах. Он профессор, доктор музыки, хороший скрипач. Ему уже 51 год. Он окончил у меня институт наш, потом еще в Лос-Анджелесе. Вот говорят, что если бы скрипка умела говорить, она бы плакала. Есть такое мнение. Вы согласны с этим? Вот говорят, именно плачет скрипка. Скрипка почему может плакать? Потому что это инструмент, который наиболее приближен к человеческому голосу. Вот. Голосом можно передать различные чувства. То же самое и скрипичный звук может передать различные чувства. Как трагические, печальные, вот, интонации плача, что угодно, да? Вот. Поэтому, да, скрипка может и плакать, и смеяться. Все может. Это многогранный инструмент. Вот. И не случайно для этого инструмента создано столько замечательных, гениальных произведений гениями, композиторами во всей эпохе. Музыка – это эмоции, бесспорно. Вы у музыки берете эмоции или отдаете ей свои эмоции? И то, и другое. Вот. Потому что если ты чувствуешь в этих значках, которыми обозначается музыка, ноты, что это? Значки. Вот. И мой учитель Федор Черешель говорит, что мы играем не по нотам, а по поводу нот. То есть в этих значках зашифрованы эмоции, зашифрована мысль, поэтому мы должны вытащить оттуда эти эмоции и, естественно, через себя их Пропустить и отдать. Передать публике, потому что Паганини любил говорить, чтобы публика чувствовала, нужно самому сильно чувствовать. Скрипка – это больше женские руки любят инструмент или мужские, или тут без разницы? Я не разделяю. Вот. Конечно, есть понятие мужская игра, женская игра. Но я знаю многих ярких исполнителей женщин, скрипачей, которые играют по-мужски. Я не разделяю. Надо играть то, что в музыке, и вытаскивать оттуда. Или нет, или не вытаскивать, понимаете? То есть, Или все, или ничего? да, да, да. У скрипки и смычка одна судьба на двоих, как известно. А ваша семья сегодня – это кто? Моя семья – это моя жена и сын. Жена музыкант? Да, она музыкант, тоже мой ученик. Но мы уже живем 25 лет. Вот сейчас она не занимается профессией, да? Вот сын у меня тоже скрипач. А не трудно трем музыкантам под одной крышей? Ну, условно? нет, не трудно. Не трудно. Ну, о профессии разговариваете дома? Да, конечно. Ну, не так, чтобы все время разговаривать, но да, разговариваем, конечно. А тишина лечит вообще? Вот бывает, иногда хочется помолчать, никого не видеть, не слышать, закрыть дверь поплотнее и помолчать. Ну, видите, я не экстраверт по натуре. Я в большей степени интроверт. Поэтому вот чисто вот такое общение, там, трёп, мне это не интересно. Поэтому я люблю больше помолчать и послушать других, чем самому вербально что-то диктовать. Потому что я это реализую в своей педагогической деятельности. То, что я считаю нужным, я говорю. Это достаточно большой объем информации, которую я ежедневно выкладываю. Понимаете? Поэтому потом мне уже не хочется разговаривать
лучше помолчать. Фаина Раневская говорила, когда я слышу «давай поболтаем», мне хочется плакать. Да, я не люблю болтать, честно скажу. А вообще сыграть скрипичный концерт – это тяжело физически? Ну, да, это непросто, конечно. Но с возрастом это еще сложнее. Вот я 26 сентября сыграл с оркестром 2 отделения, концерт. И, ну, рубрика была «Феликс Кальман приглашает друзей». Я играл с разными музыкантами. В процессе концерта я не чувствовал усталость. Но Сцена лечит. просто ты находишься в музыке. После концерта, вот, ну, были там поздравления, там фотографирование и так далее, все нормально. Потом мне стало нехорошо. Я настолько выложился. Все отдал. Да, выложился. Вот. Но бывают случаи, вот, великий Давид Ойстрах, исполняя премьеру 7 стихотворений на стихи Блока Шостаковича, это такой цикл у него есть для голоса, меццо-сопрано и трио, фортепиано, скрипка, виолончель. Я, слушая запись этой премьеры, я почувствовал, что у Ойстраха там что-то, он вообще идеально всегда играл, что-то там не очень получилось. Я потом, а что такое? Для Ойстраха вообще не характерно. У него на сцене случился инфаркт. Ну, он доиграл, все. Поэтому и такие случаи бывают. Вот так. Понятно. Блиц-вопросы. Милосердие или справедливость? Справедливость для меня очень важна. Правда или безопасность? Правда. Ваши слезы близко? Да. Когда вы первый раз поцеловались? Лет 19, наверное. Вы употребляете ненормативную лексику? Можете сказануть иногда? Могу. В каких случаях? В каких-то, не знаю, может быть, стрессах, может быть, да, разные бывают случаи, возмущение чем-то. Ну, как для русскоговорящих людей это, мне кажется, нормально. Понятно. Любимое время года? Пожалуй, это... Ну, в Владивостоке это золотая осень, это точно, я могу сказать. Любимый цвет? Не слишком яркий, это могу точно сказать. Вот, а так определиться точно не могу со цветом. Если доведется вдруг когда-то встретиться с Господом Богом, что вы ему скажете? Ну, спасибо, что сделал меня таким, какой я есть. И последний вопрос. Я люблю им заканчивать разговор. Что вам хочется еще от этой единственной жизни? Единственное, что мне хочется, это иметь свое жилье. Жилья нет своего? Я вам после расскажу. Понятно. Это был Феликс Кальман. Мы говорили о самом главном и интересном, о единственной человеческой жизни. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.